Майже дві тисячі кілометрів подолали луганські байкери до Ужгорода за три дні. Це лише половина усього маршруту мотопробігу, присвяченого українським олімпійцям, що виступають в Лондоні. Тридцять відчайдухів на мотоциклах саме таким оригінальним способом вирішили об'їздити усю Україну спочатку від сходу на захід, далі на південь і північ. У нас теперь еще дальше маршрут. Следующим днем мы подъезжаем к Ворохта, поднимаемся на Гаверлу. Следующий день мы едем в Одессу. Друзья нас опять же встречают. Анатолий Рубероид со своим клубом, с друзьями, байкерами. Расселяют нас. Мы опять возле моря отдыхаем. Следующий день у нас Одесса, Запорожье, Хортица. На Хортице у нас конный театр, музей Запорожского казачества, прыжки с моста на резинке 42 метра. Метра. То есть получаем максимум удовольствия из 7-8 дней и путешествия, максимум выжимаем удовольствие. Скифский стан самая высокая точка опять же, самая высокая точка хортицы поднимаемся. Оттуда едем в Приморск, где наши друзья, представители э, Диких Гусей Донецка, наши друзья, организовывают слет. Мы попадаем к ним, опять же, в гости. Они нас пригласили, едем к ним. Э, оттуда едем в Донецк. Э, дончане нас встречают. Уже Александр Сирота уже звонил несколько раз. Ребята, приезжайте. Э, и в Луганске обязательно нас встречают. Конкистадоры наши, вольное движение байкеров. Э, друзья, опять же, встречают. Все Дзвонять, всі волнуються, всі только такі краші пожелання всім. Їдемо. Я знаю, що за мене і за наших моїх друзів, всіх за нашу команду держать кулаки. Байкер-кореєць, він же президент Луганської федерації самбо і дзюдо Дмитро радо вітається із закарпатськими однодумцями. За плечима майже дві тисячі складних українських доріг та шалена втома. Проте все не дарма вважають байкери. У нас есть ВКонтакте точка обмена, обмена информации байкеров Донбасса. Туда мы кинули объявление, это, что организовывается такое движение в поддержку наших олимпийцев и для поддержки и спорта, и развития спорта. То есть очень многие люди, ну, бывшие спортсмены, есть молодые у нас, но ну, в основном, видите, какой возраст уже, как бы, все в годах, ну, и все бывшие, кто-то что-то достигал. Э, у каждого есть уже дети, и хотели бы, что и дети, и остальные люди шли по нашим стопам. Поэтому, как бы, это, я, это все еще от сердца, то есть все от сердца. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много что мне снег, что мне дождь, что, дождь, ль, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Если завтра официальная часть, мы на завтра официальную часть тоже хотим вам и подарить. И есть у нас книга, нам ее дали на время нашего пробега с нашего музея Олимпийского комитета, книгу, в памятную книгу, где даже все чемпионы нашей страны. И там есть чистый лист, на котором мы должны, в какой город приезжаем, туда, где нас встречают, чемпионы, люди, которые нас встречают, яркие люди, там расписываются, которые неравнодушны были к нашему мотопробегу. Я хочу огромнейшее выразить и сегодня, и завтра тем более свою благодарность, так как есть некоторые города, которые все-таки показали свое лицо и показали, что им неинтересно это делать. Но низкий вам поклон вашему Олимпийскому комитету и Александру Сухану. Лично. Шони за то, что он ждал, готовился. Все ногти подписал. Все ногти подписал. <решил> спасибо. Это для байкеров это, это очень, э, очень сильные чувства, которые переполняют Всей общественности, спортивной общественности, бит кирвинества Спорту, молодь спорту і міста Ужгорода з цим чудовим пробігом, де ви вже багато-багато кілометрів, сотні кілометрів проїхали і ще будете багато-багато сотні кілометрів проїжджати по всій Україні. І в честь 30-х юбілейних Олімпійських ігор в Лондоні побажати і вам успіху, і всій нашій спортивної родині. Попереду у тридцяти стомлених спекою та складною дорогою байкерів нелегший маршрут. День перепочинку та підготовки і на обрії піше сходження на говерлу ну от ми не зря. Ми підіймаємося на саму високу точку України Говерлу. Тобто, ми стремимося до вершини. Тобто, як би каким-то. под чувством мы передаем нашей команде Посыл. посылам, передаем команде, пусть они доберутся к самым вершинам побед, пусть они получают как можно больше удовольствия от этого опыта. Здоровье доносят до молодежи, потому что, ну, можно сидеть где-то просидеть по телевизору, посмотреть картинки в интернете гаверлы, а можно приехать и посмотреть, что эти картинки, да, они красивые, пока не видел его настоящими глазами, как оно как, ну, вживую, потому что каждый поворот, каждый сантиметр можно вот отойти уже совсем другой ракурс, совсем другой запах, совсем другие другое чувство. Это не передать, просто просто лучше, как бы о, очень очень нравится. Не случайно выбрали, это уже не первый наш мотопробег. Первый мы еще делали 2 сентября того года вокруг Азовского моря. 25 лет назад я делал тогда с родителями этот маршрут, очень хотел, предложил друзьям, они поддержали, сделали этот мотопробег. И как-то вечером опять сидим, ну, давайте делать каждый год. Ну давайте, там были, поедем по Украине. У нас сейчас столько мест, где мы ну, много друзей, которых не было, друзья поддержали, приехали. Первый день у нас был пробег Луганск-Киев. Понравилось, Видать! весело, веселее было, конечно, и интереснее. Лужи в конце второго дня, очень интересно, прекрасная дорога, прекрасные места, глаза разбегаются, получаешь только удовольствие, все уже как бы натренировались, уже поняли друг друга, поняли, где нужно притормозить, где нужно дать газу, где как вкладываться, как ехать просто компанией, как командой очень. В конце получается усталость, такое состояние, не знаю, ни с чем не передать. Второе дыхание, просто азарт и удовольствие. Вот. Ну, просто не, не, хочется, чтобы это заканчивалось. Едешь, и едешь, и едешь, не чувств, ничего не чувствуешь. Радісну информацию про первые олимпийские нагороди у скарбничці нашей сборной Учасникам мотопробігу підтримки сповістили закарпатські представники олімпійського комітету. Саме вони зустрічали мандрівників на західному кордоні України. Та просто чудовий, чудовий спортивний спортивно-масовий захід, приурочений до 30-ї ювілейної олімпіади в Лондоні. Пропаганда здорового способу життя, підтримка наших олімпійців збірної команди і просто весь спорт. Дороги без кордонів під таким гаслом проходить олімпійська акція байкерів. Хлопці планують відвідати ще й Одесу, Запоріжжя та Хортицю і таким чином об'єднати Україну у спільному бажанні енергетично допомогти нашим олімпійцям в Лондоні. Ми дійсно розділяємо з ними цю тяжкість, тому що більше 4 тисяч кілометрів. Ми їдемо, Тобто на вулиці 36-38 в шлемах дітей. воно дуже жарко, дуже важко їхати все таки це мотоцикли. есть скорость и передвижение, и непонимание есть небольшое на дорогах. То есть тяжесть мы серьезно ощущаем. Есть уже некоторые у нас там потери, вот, но вот эти тяжести мы и переносим вместе с нашими олимпийцами. Они в Лондоне, мы на Украине, поэтому мы, мы это дело все совместим и нашу силу мы им передаем.